вы смотрите новости на Бтб в студии Екатерина Романюк. Петр Порошенко – новый президент Украины. Сегодня он присягнул на верность украинскому народу и вступил в должность главы государства. В стенах Верховной Рады он произнес слова клятвы на Конституции Евангелии. На торжественной церемонии присутствовали более 50 иностранных делегаций, половина из них представлены высшим руководством. После присяги Петр Порошенко скрепил текст присяги своим автографом и подписал указ о принятии полномочий главнокомандующего Вооруженных сил Украины. Ему вручили удостоверение президента, а также регалии главы государства, булаву, гербовую печать и знак в виде орденской цепи. Я, Порошенко Петр, волей народа избранный президентом Украины, заступая на этот высокий пост, торжественно присягаю на верность Украине обязуясь всеми делами оберегать суверенитет и независимость Украины, заботиться о благе Отечества и благосостоянии украинского народа, отстаивать права и свободы граждан, придерживаться Конституции Украины и законов Украины, исполнять свои обязанности в интересах всех соотечественников, повышать авторитет Украины в мире. авторитет Украины в світі до в соответствии со статьей 104 Конституции Украины, Петр Алексеевич Порошенко, избранный волей народа президентом Украины 25 мая 2014 года, на пятилетний срок принял присягу на верность украинскому народу на торжественном заседании Верховной Рады Украины 7 июня 2014 года и вступил на пост главы государства. Украина была, есть и будет унитарной державой. Это подчеркнул президент Украины Петр Порошенко в своей речи после принятия присяги. В стране будет единственный государственный язык, украинский. Также Петр Порошенко призвал провести досрочные выборы в парламент и объявил, что готов немедленно подписать соглашение об экономической ассоциации с Евросоюзом. Своей первоочередной задачей на посту главы государства Петр Порошенко видит урегулирование ситуации в стране. Как и обещал, он представил Мірний план для України і заявив, що вскорі посіти Донбас. Наполегливо закликаю всіх, хто незаконно взяв до рук зброю скласти її. Настойчиво призываю всех, кто незаконно взял в руки оружие, сложить его. В ответ гарантирую, во-первых, освободить от криминальной ответственности тех, на чьих руках нет крови украинских воинов и мирных людей, и тех, кто не причастен к финансированию терроризма. Во-вторых, контролированный коридор для российских наемников, которые захотят вернуться домой. В-третьих, мирный диалог. Отдельно Петр Порошенко обратился к жителям востока Украины. Он пообещал, что власть ни при каких обстоятельствах не оставит их в беде. Президент в ближайшее время намерен посетить Донецкую и Луганскую области. Он пообещал приехать с миром и программы экономического развития, которая победит безработицу и бедность в регионе. Петр Порошенко заявил, что готов к диалогу, но с легитимным партнером. Для этого, по его мнению, на Донбассе следует провести досрочные выборы в местную власть с чем я как президент приеду к вам в самое ближайшее время. С миром. С проектом децентрализации власти. С гарантией свободного использования в вашем регионе русского языка. С твердым намерением не делить украинцев на правильных и неправильных. С уважительным отношением к специфике регионов. К праву местных громад на свои нюансы в вопросах исторической памяти, пантеона героев, религиозных традиций проработанным еще до выборов совместным проектом с нашими партнерами из Евросоюза по созданию рабочих мест на востоке Украины. Затем Петр Порошенко принял командование вооруженными силами страны. На Софийской площади Киева начальник генштаба, главнокомандующий украинской армии Михаил Куцин, отрапортовал верховному главнокомандующему вооруженных сил Украины Петру Порошенко. Затем представил президенту командующих видов ВСУ. Порошенко обошел строй воинов почетного караула. Победа в первом туре президента Порошенко показывает решимость украинского народа на пути восстановления стабильности и преодоления трудностей. Об этом написал в Твиттере президент Совета ЕС Херман Ван Ромпе. Он заверил президента Украины в преданности намерениям ЕС поддерживать Украину. Порошенко получил мощный мандат доверия для продвижения на пути реформ и преобразования Украины в современную демократическую страну, заявил Ромпе. Но ну, а президент Беларуси Александр Лукашенко призвал украинцев успокоиться и выразил уверенность, что новоизбранный президент Петр Порошенко сдержит слово относительно стабилизации ситуации в стране и сохранения ее единства. Гарант соседнего государства подчеркнул ситуацию, что сложилось, не считает катастрофической. По его словам, вокруг Украины слишком много словесных нагнетаний. Первое, что должен сделать Петр Порошенко по словам Лукашенко остановить военный конфликт. Никакой войны. Самый главный вопрос, чтобы не было сейчас войны. Самое главное успокоить население. Задача и наша, белорусов, и поляков, прежде всего, помочь стабилизировать ситуацию в Украине. Украина готова к диалогу с Российской Федерацией, об этом заявил экс-президент Польши Александр Квасневский после церемонии инаугурации Петра Порошенко. Польский президент считает, что официальный Киев готов работать и договариваться с Россией. Вопрос лишь в том, каким будет русский ответ. По мнению Квасневского, у нового президента Украины, есть реальный план выхода из кризисной ситуации. Даже вчерашняя короткая на несколько минут встреча Порошенко с Путиным дает надежду на урегулирование кризиса. Нужно начать переговоры. Также очень хорошее предложение, чтобы те, у кого есть оружие, сложили его. Предложение амнистии для тех, на чьих руках нет крови. Это все очень хорошие предложения. Порошенко предложил реальные и значимые шаги. Президент Украины ожидает, что Совет Федерации России отменит свое решение об использовании вооруженных сил Федерации на территории Украины. Об этом он заявил после встречи с президентом Владимиром Путиным во Франции. Главы государств договорились начать переговоры о мирном урегулировании ситуации на востоке Украины. Также обе страны планируют закрыть границы на участках, где проникают диверсанты. Украина ожидает, что Москва признает результаты президентских выборов. Петр Порошенко отметил, что обсуждение шло непросто, в том числе и вопрос Крыма. Однако Украина будет добиваться тех целей, которые поставила перед собой. Обеспечить всем необходимым украинских военных на Востоке. С таким требованием собрались сегодня под администрацией президента украинские девушки. Они сделали национальный оберег куклу Мотанку. Ее изготовили из тканей и записок с пожеланиями украинским военным. Говорят, вложили туда свои молитвы за солдат и за мир в Украине. Девушки уверены, Мотанка будет защищать наших героев от вражеских пуль. Также участницы акции планируют передать этот оберег вместе с вещами первой необходимости в штаб АТО. Оттуда помощь отправят на восток. Это для военных, которые на востоке. Мы вложили туда пожелания им. Эта кукла Мотанка будет посвящена нашей молитве за них. Мы хотим сказать, что мы действительно их очень ждем. Мы хотим, чтобы они вернулись. Посевная компания дорожает год от года, а в нынешнем году аграрии израсходовали на нее более 40 миллиардов гривен. Теперь ищут пути экономии. Эксперты считают, надо делать ставки на высокие технологии. Все выгоды от их использования аграрии обсудили на форуме. Слушали доводы сельхозпроизводителей и наши корреспонденты. Автоматизация труда и контроль с помощью высоких технологий на каждом этапе производства. Такую формулу успеха аграрного сектора видят эксперты Ассоциации Украинский клуб аграрного бизнеса. Они утверждают, те компании, которые внедряют системы точного земледелия, сегодня в выигрыше. У нас развиток точного землеробства уже У нас развитие точного земледелия уже происходит не первый год. Те компании, которые начали это внедрять или уже внедрили из года в год, получают эффект от этого. То есть уменьшение непосредственных затрат на производство. Как следствие, растет прибыльность предприятия. Ни одна компания еще не заявила, что ей это было бы в минус. Я имею в виду таких весомых игроков рынка. Применяя высокие технологии, аграрии существенно экономят и на минеральных удобрениях, и на семенах, и на топливе. Например, специальное оборудование на бензовозе позволит четко контролировать заправку сельхозтехники. Каждый литр фиксируется на сервере центрального компьютера. А эти умные системы в кабине машины не только контролируют количество обработанных площадей, но и знают, где, сколько и когда собрали и отгрузили зерна. С помощью же вот таких беспилотных летательных аппаратов можно изучать вегетацию посевов, технику в воздух, а на земле в режиме онлайн отслеживаем состояние зерна. Самый оптимальный вариант ⁇ это строительство единой системы для того, чтобы оптимизировать и человеческие ресурсы. Тогда агроном может наблюдать, как, например, ведется посев культур по нескольким полям. Один человек имеет возможность таким образом управлять процессами и давать команды, когда нужно где-то подправить. То есть все делается гораздо оперативнее в процессе посева, а не потом, когда видим, что что-то сделали неправильно. С этими и другими чудо-новинками сельхозпроизводители могли ознакомиться на форуме, организованном Ассоциацией Украинский клуб аграрного бизнеса и агенцией Агриевент. Предприниматели, которые уже внедрили систему точного земледелия, говорят, что расходы на посевную кампанию уменьшились от 10 до 30%. процентов. Где-то подсчитывали, на некоторых полях экономия составляла до 40 процентов, но это только по удобрениям. Для каждого надела свои показатели. Высокие технологии не дешевые, говорят эксперты, но окупаются они очень быстро, поэтому экономить на точном земледелии не советуют. Татьяна Степанюк, Владимир Нестерчук, БТБ. Ну на этом у меня пока все, оставайтесь с нами и до встречи.